Друзья мои, вот я и на Красной площади 12 декабря 12:00. Привело меня сюда тот беспредел, который творится в сфере здравоохранения в Алтайском крае. Сюда я приехал, чтобы выразить протест. Кроме как тихим геноцидом, это не назовешь. В этом году, в ноябре, умерло 4751 человек. За аналогичный период в Алтайском крае умерло в 2 раза меньше. Конечно, чиновникам удобно сегодня говорить, что эти люди умерли от коронавируса. Ну и тут у них промашка. По данным Оперштаба, от коронавируса умерло 375 человек. Что же у нас происходит на самом деле? А происходит то, что не одно десятилетие планомерно уничтожалось здравоохранение. Закрывались больницы, дома, станции скорой помощи. К примеру, скажу про город Новоалтайск. Население с 80-тысячным. Население города Новоалтайска составляет 80 тысяч. Закрыли межрайонный роддом, который принимал урожениц не только из Новоалтайска, но и также близлежащих районов, главного и экстренного. В данном случае население уже составляет 240 тысяч. Это 250 000. Также в Новоалтайске закрыли станцию скорой помощи. В этом году перепрофилировали под ковидный госпиталь одну единственную больницу. И тут мы удивляемся, почему столько умерло людей в Алтайском крае. Да все потому, опять же повторюсь, это происходит уничтожение. Сегодня я приехал сюда, чтобы выразить протест. В Алтайском крае, сколько бы я не писал депутатские запросы, постоянно приходили отписки. Надеюсь, на этот раз меня услышит Путин. Путин, Новоалтайск выбирает жизнь, а не смерть. Верни нам здравоохранение, больницы, роддома, станции скорой помощи.